на площади. В Цержинске было много Дзержинских. Много было Дзержинских. Почему? Потому что сам мэт как бы так пытался играть между там этим и так далее. А, например, в Орловке, в Урловке, там все были чужие. В Донецке я у себя, мой дом находится там в метрах там, 300 от площади Ленина. Я, я лично каждое утро, выходя там на продержку на прогулку, я видел, когда утром в 9 часов или там пол-9 как на смену шли люди, одетые в спортивной одежде, все как один одеты, э, одинаково, как, как спортсмены. И тысячами шли на площадь Ленина. Это шли так называемые демонстранты. Э, я уверен, что подавляющее большинство из них даже не были жителями города. Спасибо за ответ, потому что этот ответ очень волнует многие здесь думают по днр и живут жизнью в Пока здесь освободят нас от оккупантов. Много таких людей. Ну, ну, вот, но, я скажу, но я вам скажу. Сегодня вот, много ж разных голосов. они кричат, там, бей всех тех, кто против... И бьют. Бей, кто ну, против там, Украины, бей, ломай там и так далее. Другие кричат, бей всех тех, которые там, солдаты, оккупанты пришли сюда там и так далее. Но, вы знаете, Должен же быть какой-то здравый смысл еще в этом. Если только все будут орать и бегать с топорами и с косами, ну мира не будет никогда. Поэтому сегодня, сегодня, э, как раз вот и нужно искать тех людей, которые могут говорить, обсуждать эту, эту, эту проблему. Нас сегодня пытаются посадить за стол переговоров с кем? Сахарчиком, бандитами и так далее. Я, э, я изначально, когда еще только все это начиналось, а в феврале-марте прошлого года 2014 подходили журналисты спрашивали, как с этим быть. Я приехал в ЗЖС на сессию городского совета депутаты. И встала дама, я не помню, кто она, от Витренко, И задала вопрос: вы поддерживаете народного губернатора Павла Губарева? Я сказал, не знаю, такого народного губернатора. Мне, мне задавали такой вопрос. Это было уже когда шли эти ворушки все. Я тогда, я тогда сказал, что. Если вести переговоры, то должны между собой люди, жители Донецкой области, между собой, но в крайнем случае жители Украины, но не приехавшие из них. Поэтому сегодня, я говорю, можно кричать, можно шуметь, но пока мы кричим и шумим, у нас здесь разбитая дорога. А ведь в то время, когда мы кричим о вы говорите, не собирается акциз с топлива, много-много другого там не собирается и так далее. То есть кто-то этим умело пользоваться. Поэтому надо с одной стороны, а примирить две стороны и найти для этого возможности. И мы с вами Я должны быть должны нам, нам правильно Вы но вы должны нам объяснять, потому что здесь 80%, которые мечтают про ТВ. А вы должны нам объяснять здесь, в политику, рассказывать, что это неправильно, что это незаконно. Да, не не а, не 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 а что здесь формы не и тут, здесь кажется, дорога важно. важна, здесь крыша важна. Я задал вопрос за дорогу. Решать буду. Ну, крыша не, не, крыша, не уровень народного депутата, поймите вы. Это предназначение. не политик. А ну, вы здесь политику разделили. Народный депутат это в первую очередь политик. Да ну подождите, я сейчас опять скажу. я всех не переключу. Уважаемые друзья, еще раз говорю. Я изначально говорил, что я не поддерживаю никакие сепаратистские движения. Я народный депутат Украины, я гражданин Украины. Я родился в Украинской, Советской, Социалистической Республике. У меня э, с одной стороны кровь русская, с другой стороны, кровь украинская. как у половины здесь сидящих. Или у большинства. Но я гражданин Украины. Я считаю, что мы должны жить сами, мы должны родить порядок у себя. Но без крика, без лишних эмоций, без лишних там этих самых, там э, зажиманий в угол и так далее. Не могут все быть крикунами. Не могут. Надо кому-то делать.